Здравствуйте, уважаемые подписчики! Как обычно, Ставропольск готовый ремонт. У нас после ремонта мы сами убираем, у нас свои клининг компания. То есть сейчас готовимся на видео, и у нас сейчас пойдет. Заходите. То есть хочу сказать, вот эта техника парогенератором удаляется полностью между рамами, пыль все полностью, и пол, и потолок, и плитка. То есть процесс будете наблюдать, посмотрите и комментируйте. Это наш объект, мы сделали ремонт, мы сделали проект, мы делаем уборку. Так что, пожалуйста, посмотрите.